очередной запрос на Асмар видео. Я подумала, очень много разных видео, шелестящих, стучащих, разных видео, разных звуков. А как вам видео со звуками природы? Давайте с вами пройдемся по моему саду и послушаем звуки природы. Очень много разной красоты в моем саду. Посмотрите, какой нежный, тоненький, красивенный цветочек. Этот цветочек называется водоспор. Очень красиво. Только начинается весна, дожди пошли. Вот эти цветы появляются в моем саду. Они бывают синие, вот такие вот розовые, белые. Посмотрите, какая красота. А там, слышите, поет соловей. Как не уснуть под такие звуки? Соловей поет, заливается, поет песню своей невесте. А здесь у нас шумит прекрасная спирея. В народе называют этот цветок невестой. Невеста, невестушка, вороны. И вороны тоже здесь у нас живут, посмотрите. Они поют свою песню, соловей свою, а вороны свою песню. Весна, скоро-скоро лето. Очень знаю, очень часто говорят, рассыпается мой пион. Очень часто люди говорят, что им нравятся шелестящие, хрустящие звуки. Такие тоже. Раскроем серединочку пиона и посмотрим, где же эти пчелки. Да, это тоже звуки природы. Соловей и ворона. Посмотрите, какая маленькая мушка. Маленькая улетела. После дождя все пионы в капельках. Пчел еще нету. Пчелы не вылетают, ждут дождик. Еще, наверное, будет у нас дождик. А мне очень нравится. Посмотрите, какие волосики пиона. Пушистенькие пиончики. Очень красивенькие. Красивые.
мой шепот.